Всем привет, канал «Суть вещей». Виталий Аверьянов. Суета и скрипы вокруг Конституции напоминают передвижку мебели в плотно заставленной комнате. Многие друзья и знакомые спрашивают, почему я не высказываюсь по конституционной реформе и никак не участвую в кампании вокруг нее. Начну с того, что я придерживаюсь собственной конспирологической версии относительно причин тех лихорадочных изменений, которые начались еще 15 января. Версия моя довольно радикально отличается от всего, о чем говорят и пишут в средствах массовой информации. Как-нибудь, может быть, в ближайшие дни я озвучу свое видение, а пока о Конституции. Самое главное в реформе, все существенное в ней было заявлено Путиным сразу же, и в проекте ООНа, естественно, останется. Почти все, что предлагает общественность и при этом находит поддержку сверху, носит риторический характер. Иногда довольно приятные и благозвучные, но в сущности это декоративные элементы, а не изменения сути курса. Не консервативная трактовка института брака, не стыдливое скороговоркой упоминание Бога, не даже на силу выдавленное упоминание государства образующего народа курса не меняют. Скорее, все это служит предохранителями от реванша отпетых либертенов и либертарианцев. Между тем, российская конституция 93 года, скажем открыто, раз уж теперь ее обсуждают всерьез, сама по себе и целиком являлась продуктом колониального и капитулянского сознания. Это совершенно эпигонский, не творческий, не русский, то есть не нацеленный на развитие нашей цивилизации документ. Он был скоропалительно скомпилирован на основе Конституции США и Франции, держав правовая история и государственная природа которых глубоко чужда России. С таким документом оставлять страну президенту, претендующему на какую-то историческую репутацию, было бы стыдно. Может быть, здесь и лежит мотивация Путина, помимо чисто прагматических корректив, которые были озвучены ранее. Эта конституция сковывает дух исторического творчества. Она попросту малопригодна для развития как правовой мысли, так и реальной политики. Ее следовало бы не латать, а отбросить. То, что происходит сейчас, напоминает суету и скрип при передвижке мебели в плотно заставленной комнате. Но вместо того, чтобы отпиливать куски и ножки от старой, дурно пахнущей обстановки, доставшейся от шахрая, вместо того, чтобы кроить из нее нечто новое по смыслу, проще было бы выкинуть всю эту рухлядь на помойку. Но тогда пришлось бы собирать конституционное собрание. На это не хватает духу. Хотя при желании можно было бы очень быстро составить проект новой конституции и за несколько месяцев организовать проведение конституционного собрания. Это обошлось бы чуть дороже для государственного бюджета, но зато было бы солидно и стало бы реальным историческим деянием. Что же мы имеем на выходе? Убогую, исторически депрессивную конституцию немного обновят и освежат, лишив ее наиболее вопиющих и одиозных черт, направленных против гарантии суверенитета России. Пока многие поправки, в том числе одобренные, звучат весьма невнятно, возможно, их еще подредактируют. Но есть опасность, что текст основного закона превратится в нечто маловразумительное. Вместе с тем, независимо от того, кто у нас во власти и как мы к ним относимся, приличному человеку стыдно писать доносы на свою власть в Организацию Объединенных Наций и Гаагский трибунал, делегировать им право судить нас. Не стыдно делать это только предателям своего народа, наемникам наших цивилизационных конкурентов. И то, что мы свое право признаем наконец-то выше международного, это реальное достижение. Хотя и понятно, что у Путина и членов его команды здесь помимо стратегического есть и корыстный интерес. Верховенство нашего права, а также ограничения на двойное гражданство и иностранные счета для чиновников – это безусловное благо и движение вперед. Благом является и сквозное правопреемство к Советскому Союзу и Российской империи. Это просто-напросто наша историческая правда. Уже эти скромные поправки оправдывают реформу по принципу с паршивой овцы хоть шерсти клок. Однако при этом выводы делать рано. Надо дождаться законченной редакции поправок в Конституцию. А какой могла бы быть неполовинчатая полноценная Конституция, спросите вы? Это большая тема. Не буду же я сейчас сочинять целый проект основного закона. Тем более, что мы писали об этом в той же русской доктрине. Обозначу свою позицию тезисно. В подлинной конституции развития должна быть дана своя, а не заимствованная модель народовластия.
В частности, уверен, что в 21 веке нам потребуется расширение использования механизмов плебисцита и референдума, а также построение реальной демократии снизу через сквозной принцип делегирования от малых сообществ, муниципалитетов вверх, на Земский собор. Нынешняя система, и это понимают уже все, симулирует демократию, является прикрытием власти нескольких государственно-олигархических кланов и корпораций, представляет собой систему узаконенного политического спектакля, состязания рекламных бюджетов и админресурсов. Единственный способ ограничить подавляющее влияние на политику крупного капитала, как иностранного, так и внутреннего, это отказать ему в праве на представление своего интереса как частного. В 21 веке мы могли бы создать свою модель сословно-корпоративного предпринимательства и управления. Крупный капитал – это функция от общества и государства. Крупный капитал должен иметь право политического голоса только при условии, что он говорит от лица корпорации, отрасли и сословия, с которыми он связан. Если крупный капитал не способен вплести себя в интерес всей отрасли как ее лидер, выразитель ее коллективных интересов и прав, значит он враждебен обществу, является хищником, разрушающим наше хозяйство и воюющим с нами, а не служащий нам. В таком случае его частный интерес и голос в политике не должен учитываться вообще. Пока же у нас все происходит ровно наоборот. Важно отметить, путинская элита далека от такой постановки вопроса, которая единственно глубинно отвечает нашим национальным и цивилизационным интересам. Но 90% нашей так называемой уличной оппозиции, всех тем, кому дозволено на словах претендовать на смену власти, все эти дети Ходорковского, Навальный, Дуди и иже с ними, еще дальше, чем Путин, отстоят от такой постановки вопроса. Если бы они дорвались до власти, они еще дальше оттащили бы нас от перспективы не олигархического, а суверенного, цивилизационного развития. Мы обязаны были бы построить новую многоэтажную модель унитарного государства с элементами федерации лишь для воспроизводства самобытных культур. Мы должны отказаться от политического федерализма и прийти к более рациональному территориально-хозяйственному районированию своей державы. Это означает отказ от множественности суверенитетов республиканских внутри единого суверенитета. Это означает отказ от права наций на самоопределение без согласия других народов, входящих в союз. Мы уже достаточно зрелое государство, вкусившее плодов вестернизации, чтобы отказаться от идеологии и философии прав человека, как порожденных антиколониальными революциями. Россия не являлась никогда колонией, ровно как и колониальной империей, и поэтому нам это чуждо. При этом во главе нашего понимания человека должны стоять право на жизнь, классические политические права и свободы, социальные права, пакет которых у нас долгое время был самым передовым. Высшим выражением гражданского права у нас могли бы стать привилегии гражданской чести и достоинства. В таком направлении следовало бы строить русскую конституционную традицию, а не в рабском подражании чужой философии, в которой очень много лживого и лицемерного. К примеру, лицемерным является знаменитый принцип разделения властей. Ведь ветви власти в действительности могут разделяться только во время кризисов, когда они начинают противоборство и превращаются в инструменты внешних сил. Непосредственно в Конституцию следовало бы внести такие положения, как общенародная собственность не только на недра, но и на все ресурсы, и на землю. Центральный банк, как подчиненный суверенитету страны. В Конституции могли бы быть прописаны те стратегические отрасли экономики, которые не могут быть разгосударственны. Главная цель государства – это развитие человеческого потенциала. Следующие из этого приоритеты – сохранение и развитие классического образования, воспитание, формирование человека-творца, а не человека-потребителя, сохранение традиционного понимания, что есть человек. Было бы недурно, если бы в Конституции было бы дано определение, что мы понимаем под человеком. Наконец, нашим правоведам следовало бы приникнуть к золотому фонду отечественного права, своду законов Российской империи. Как говорил ныне покойный наш коллега и соавтор по русской доктрине Сергей Петрович Пыхтин, в этом своде, при обращении к нему, откроется бездна великих идей. Примерно в таком ключе. Понятно, что это лишь набросок, а не исчерпывающий перечень. Вот в каком направлении следовало бы мыслить и дерзать нашим правоведам.
а не плестись в хвосте заемного чужеземного конституционного права. Дорогие друзья, а что вы думаете по данному поводу? Делитесь своим мнением в комментариях под нашим видео. И не забудьте подписаться на наш канал. Впереди много интересного.